Нам жизнь все преподносит как науку, без жалости все ставит на места. Я как-то подобрал на свалке суку, убогую дворняжку, без хвоста. Совсем щенок, блохастая, в колючках, такую встретишь и не будешь рад. Но вот что поразило в этой сучке, ее наивный, добродушный взгляд. Ее глаза, большие как алмазы, доверчиво смотрели на меня, живые, настоящие, не стразы. В них было столько жизни и огня. Я взял ее для дома, для охраны, и через день объедками кормил, но вот что удивляло, как ни странно, собачий взгляд всегда довольным был. Я называл собаку просто сука, порой пинал, когда не в духе был, но вот нюанс, но вот какая штука, пес в юбке, все равно меня любил. Однажды ночью сука убежала, как ни крути, случился недогляд. А вскоре под забором нарожала 5 маленьких коричневых щенят. К чему в хозяйстве лишняя обуза, так поступали дед мой и отец, на всех просторах бывшего Союза, щенят ненужных ждал один конец. Я взял ведро, налил воды до края, и тех щенков в охапку, а потом в пучину вот безжалостно макая, всех утопил, не мешкая, гуртом. Вода в ведре недолго болтыхалась, не слышал я щенят последний вздох, рука моя в воде не разжималась, пока последний из бедняк не сдох. Но тут я оглянулся, за спиною, безмолвно, словно вкопанная в твердь, и, наблюдая с ужасом за мною, стояла сука, страшная как смерть. Из глаз ее текли потоком слезы, и дикой болью был наполнен взгляд, звучали в нем безмолвные вопросы, за что, зачем, к чему такой расклад, и тут она белугою завыла, и вздрогнул от рыданий белый свет, так громко сука болью голосила, что пёсий мир ответил ей в ответ. Такого вопля я не слышал сроду, со всех дворов, натужно, всей толпой собаки, невзирая на породу, сочувствовали суке всей душой. Я содрогнулся, смелость в пятки влезла, а сука вдруг, почувствовав мой страх, презрительно взглянула и исчезла в ближайших можжевеловых кустах. Прошло полгода, вдаль умчалось время, я понемногу стал о псине забывать, да только мной посеянное семя, мне днем и ночью не давало спать. И вот однажды, лежа на диване, услышал я почти забытый вой, негромкий, еле слышный звук в тумане, а после лай, знакомый и родной. Я вышел на крыльцо и растерялся, из летней кухни черный дым валил, вовсю огонь на чердаке плескался, и постепенно набирался сил. А в летней кухне в кучу сбились дети, один другого меньше, вот беда. Они, попавшие в огненные сети, уже решили, что их смерть судьба. Я вышиб дверь и, действуя умело, двоих в охапку, и на воздух вон, затем опять, до безрассудства, смело, щадить себя, какой в том был резон. Тут чувствую, что силы на исходе, а там осталась маленькая дочь, лежит в дыму, без памяти, в проходе, совсем одна и некому помочь. Вдруг тень в огонь, мельком увидел сука, отважно в ад, под возгласы чертей, затем назад, и, не издав ни звука, малютку вытащив, свалилась у дверей. Я лапы суки целовал, рыдая, так голосил, и не стыдился слез, она же от ожогов умирая, стремилась в царство вечных, пёсьих грез. Глаза закрылись от ужасной боли, с трудом дыша, ведя со смертью бой, а она, еще держась на силе воли, меня прощала всей своей душой. Мы схоронили суку на рассвете, на перекрестке, возле 3 берез, рыдали все, и взрослые, и дети, и не стыдились вовсе горьких слез. А через день, блуждая возле свалки, заметил я 3 маленьких щенят, они так были неуклюже жалки, и на меня смотрели в аккурат. Я подошел, глаза большие. Доверчиво смотрели на меня, не стразы, настоящие живые, в них было столько жизни и огня. Я всех их взял, и всех назвал спасибо. Чтобы внутри заполнить пустоту, и не забыть мне больше, когда-либо, собачью неземную доброту.